Обычно дети начинают сначала говорить, а потом петь. Со мной получилось совершенно наоборот. Уже в роддоме я сочинила свою первую песню. Звучала она так. Ля-ля-ля. Мне так понравилось, что с тех пор я продолжаю петь. А также начала писать музыку, песни, тексты. Многие мои сочинения нравятся артистам эстрады. Они покупают мою музыку и с удовольствием поют мои песни. Что мне очень приятно. Я прошу тебя, не говори, я просто жду тебя, и помешать нам быть вдвоем никто не сможет рукой, лишь только мы с тобой, лишь только мы с тобой. Без тебя ночь, без тебя день, я снова одна. Я очень люблю красоту и все красивое. Увлекаюсь фотографией. Порой она увлекается мной, то есть фотографы в ее лице. А я с удовольствием позирую. Мне было очень приятно с вами пообщаться. Если это взаимно, с удовольствием готова продолжить.